Так, сьогодні, сьогодні спецвипуск. У мене ось це. У нього шоу у тебе. Швепс? Так, у нього узвар. Так, оце у мене що у мене. Це комбуча. Цікава штука. А, Це Угу. 38, звісно, кусається, але все таке. Давайте, мені цікава ваша думка стосовно газованого узвару і швепсу. Що на смак, що на запах, чи подобається вам склад і так далі. А вы увидите в историю. Я, до речи, его куштував, вот а этот развар. Неплохая а, штука. Так, это просто вот та классная версия газированного развара. Но здесь очень сильно ощущается, что вот, в отличие от обычной газировки, здесь ну, не просто вот этот пританный вкус газировки в виде черву, который просто для тебя и ты ни хера не чувствуешь. Здесь ощущается, что здесь 60, либо 50-60% газированного напитка и где-то 150% именно с бара, потому самого вкус самого компота и ощущение, я не знаю, просто обычной жидкости. Достаточно качественно и на вкус достаточно хорошо. Очень сильно чувствуется вкус абрикос и выше на 8 и 3 из 10. Чудо, а что ты думаешь про швепс? продукт тоже весьма качественный. Я бы даже сказал, что он мне приятен тем, что не является приторно сладким. По сути, это апельсиновый сок с газированной водой, в котором апельсин перекрыт э, какими-то другими, скажем так, компонентами. В общем, так, я даже, наверняка, скажу. Ага, тут даже есть мандариновые, лимон. В общем, вполне себе неплохая цитрусовая штука. Далее, ну могу сказать, цене своей в принципе соответствует, М -м -м. выглядит аппетитно, вкусно, не слишком кислотно. Моя оценка примерно 8,7 из 10. Прекрасно!